Всем привет! Opel Kadett 1.3 бензин, не помню какого года, карбюраторный. Значит, машину привезли, машина не заводится, не заводилась. Значит, жалобы, слабая искра, черные свечи. Даже если и заводится, она там чихает, пихает, что-то непонятно, короче, как работает, то на двух, то на трех цилиндрах. Значит, в ходе диагностики обнаружил бронепровода шьют, я их заменил. Значит, свечи заменил, потому что свечи прошивали некоторые тоже. И заливал карбюратор. Значит, карбюратор поставил я восьмерочный, его видно. Вот 1.5, вот 1.5, да. Ну, неважно, они на 1.3 тоже подходят, только надо поиграться с жиклерами. Значит, с карбюратором вопрос решил, остался вопрос с искрой. Значит, то она есть, то ее нету, непонятно, вот как-то вот так все было. Я приложу схему подключения, постараюсь не забыть приложить схему подключения. Значит, вон то получается мозги, то есть это модуль управления какой-то, модуль управления искрой. Вот это здесь катушка, внутри коммутатор. Вот это катушка, датчик холла сейчас называется, внутри там встроенная в трамплере. Значит, катушку в трамплере проверил, вот этот датчик холла. Те мозги я не знаю, как проверить, только можно по схеме понять, не то что понять, посмотреть, выходят плюсы, там есть подача минуса, есть плюс, нет плюса, то есть там все проверил, в принципе, по схеме, все вроде бы четко. Катушку прозвонил, рабочая, катушка новая, как бы стоит, все провода прозвонил, вот все четко, нет искры, хоть и, не знаю. Короче, сейчас покажу, в чем была беда, почему была плохая искра и почему машина не заводилась. И вкратце объясню, то есть, как схему подключения этого трамплера. Значит, трамплер тут простенький, как на обычных восьмерках, девятках, то есть электронный, не контактный. Покажу вам, где первый, где второй цилиндр. Потому что по этим машинам очень мало информации, ужасно мало информации. Значит, получается, как идет здесь расположение цилиндров. Вот это первый, третий, четвертый, второй. И вот четвертый, второй. И работа двигателя здесь 1, 3, 4, 2, то есть стандартная, как на Жигулях. Получается, вот это первый цилиндр, вот он идет на первый цилиндр, вот это третий, вот бронепровод идет на третий. Считается от ГРМ здесь цилиндры, не от трамплера. Так, 1, 3, вот это четвертый, получается, вот он четвертый возле трамплера. И вот это второй, вот он второй. Все, вот такое расположение здесь цилиндров. Дальше, какая здесь была беда? Значит, почему была слабая искра? Вот она катушка, вот эта вот катушка импульсная, как она сейчас называлась. Короче, по-новому это сейчас датчик холла называется. И он может быть установлен там где угодно. Короче, вот эти два провода. Как проверить эту катушечку? Сейчас вам тоже объясню. Вот эти два провода, вот у меня есть снятый коммутатор есть, вот он вот так установлен. Значит, два провода от датчика холла должны быть вот тут вот, на первые два контакта. Если честно, есть ли разница местами менять провода, не могу ответить на этот вопрос, не в курсе. Значит, получается, вот эти два, это датчик холла,
вот этот вот провод, он идет на модуль. Получается, сейчас скажу вам, какой это. Так, 2 секунды. Так, вот этот вот белый, черный. Короче, он идет на вот эти вот мозги. Вот он. Это от коммутатора. И там внизу один минус. Вот он. Тоже идет на мозги. Он закрученный вот сюда, вот на корпус. Там было, кстати, был плохой контакт. И этот вот красный с черным тоже идет на мозги. Один из них идет на катушку. Короче, я приложу схему подключения, вы там разберетесь. Значит, почему здесь была плохая искра? Потому что некоторые умельцы неправильно вот тут подключили. Вот этот вот белый провод поставили вот тут вот внизу, а вот этот от мозгов подключили вот тут. И получается, искра есть, но она слабенькая. И машина как бы поначалу там, не знаю, как-то работала, потом засрала свечи и все, и перестала работать. Потом пробивал кулачок, не кулачок, этот разносчик, я его заменил. И, в принципе, машина ожила и начала заводиться, работать нормально. А плюс еще этот карбюратор шестерочный, не шестерочный, восьмерочный поставил. Короче, сейчас все соберу, покажу, как она работает. Так, все собрал, немножко стартер здесь мучает ее. Все. Сейчас заводится четко, работает четко. То есть, правда, я еще контакт-клинером почистил все фишки. Сейчас покажу, какие. Значит, во-первых, на катушке была окисленная эта клемма. Не клемма, а фишка. Вот здесь почистил фишку. С ЭБУ снял фишку, почистил. То есть везде почистил все фишки, правильно подключил трамплер, не трамплер, а коммутатор. Короче, и все четко. Все, кому было полезно видео, ставим лайки, пишем комментарии, задаем вопросы. Не забываем подписаться на канал. До новых встреч на моем канале.